Здрасте. Сейчас мы будем устанавливать электрический камин в квартире, обычной квартире. Я хочу, чтобы вы посмотрели, как оно делается, как устанавливается. Так, вот этот портал, каминный портал. Вот так. Полы неровные, но ничего страшного. Так. Значит, мы измеряем местность. В принципе, нормально. Чуть-чуть чопиком приподнимем. Не слышно? Да, вот. Да. Так. Вот. Это каркас должна закрепиться к стенке. Вот так. За счет этой планки. Вот так. Ага. Вот за счет этих дюбелей. Вот. Ага. Я закреплю сейчас к стенке. А вот эти детали уже к нему уже. Сейчас эту рейку закрепим к стенке. Вот так. Вот мы портал закрепили. Вот. Закрепили к стенке. Теперь будем все это остальное собирать сюда, по частям. Ты расскажи, на что ты собираешь? Я, значит, его клею на шпаклевку. Шпаклевка Сатентек, турецкая шпаклевка. Очень хорошо клеит. Ага. Вот так поставили, прижали, и все, готов. Так, значит, ага, все равномерно, убираем все лишнее. Все лишнее убираем. Щели все закрываем. И получается одноцельная деталь. Это все. А потом мы губкой промоем. Мы сейчас вот этот наличник будем устанавливать. Приобретем квартиру, и она купила квартиру на свои деньги. Просто мы ждали ключей очень долго. Она их получила после того, как раз Так. 34-35 исполнилось в январе. С ума сойти. Скажите, где такие мужики, как Павел, ходят? Так, значит, наличник будем собирать, чтобы вот этот главный деталь вот сюда держалась. Так. Сейчас мы шпаклевкой намажем, Когда захочешь ребенка, похожего чтобы на свою любовь, на своего любимого мальчика, там, установить вот эту 24, обналичку. чтобы ваши дети были похожи на папу. Так. Так я же уже любишь.
Нет, в принципе, пока вот внешне, например. Да. Гипотетически мне нравится светленький и хотела бы светленького ребенка. Я хочу сказать, вообще мы не должны исправлять чей-то ущерб. Вот вы себе вбило в голову Алиса, что у нее ущерб. Вы сидите и вы себе ущербный, Так, конечно. подправим. Вы считаете, это видно у вас. Ну, это Что вы кому будете- видно? Вот Чем вы это будете считать. дольше, потому что вы гордитесь своим вот этим Отлично. ущербом. Скажу всей Вы надо, собой. конечно, вы считайте. ставите во главу угла. Не во Что главу вы угла. любите человеку сделать Теперь больно, вот вы этот любите верхний его часть обидеть, вы любите вот это мы вот, соберем. понимаете, вы всей купаете, собой. Так. так влюблены в свои какие-то обиды, в свою вот эту вот нереализованность, свою какую-то нераскрытость. Верхний капитель называется. Вы это лелеете с утра до ночи. И на прошлой программе вы с такой гордостью сказали: да, я люблю людей злить, да, я такая. Сегодня ровно со всеми женихами, ну, вы слышите, пытались определить, чтобы я это делала, да никогда. Вы в себе это несете, и вам кажется, что это вас шармит, украшает, и что в этом вашу индивидуальность и так далее. Нет, не любят. Любят покладистых, любят легких, любят... Так, подправим еще раз. Любят легких на подъем, любят прощающих, а не тех, которые... Отлично. в себе злость и обиду. Буду устанавливать вот этот большой деталь туда. Сейчас мы намажем шпаклевочку. Мастер джедай Сурен. Ты все равно музыку поставишь. Мы знаем, что современные технологии делают нашу жизнь Вся заботимся о ней. Электрическая роль. Теперь мы устанавливаем вот этот большой деталь. У меня не было с ним в тот момент никаких, сексуальных отношений. Да. После чего мой бывший муж сказал: нет, мы будем налаживать отношения, мы ходили вместе к психотерапевту. Ирина Карповна, Отлично. Отлично. Один из эпизодов руками как лицо трогать. А мы сейчас шпаклевкой посадили на место. И теперь скоро она высохнет и начнем шкурить. Вот это все нужно шпаклевать. О, какая у тебя. А ну подожди. Каркунов. Весенняя коллекция. Ага, мы уже со шпаклевкой закончили. Вот он свой вид принял. Мы, значит, его мы предусмотрели, чтобы она служила как универсальный камин. Его можно использовать для настоящего огня. Вот эта часть можно с той стороны по-другому делать топку с кирпича, как обычно делается. Можно электрический камин установить туда. Этот портал, значит, хочу сказать, что он универсальный. И можно как декоративный использовать. Сюда также можно пустить диодовую ленту. Пожалуйста.
Это наш Владимир Владимирович. А этот за сильную Россию.